Здравствуйте всем, меня зовут Богдан, и на данный момент у меня мой самый лучший пес, это барни породы японская Акита. Ну, проблема была, собственно, непослушность по большей части, потому что он как бы еще щенок, но я считаю, то есть отдавал я его... А было ему 4 месяца, вот, сейчас ему уже 5 месяцев исполнилось, и то есть абсолютных команд он не знал. А хотелось бы, чтобы он и дома вел себя корректно, не говорил вещи никакие, вот, чтобы он поводок не тянул. Ну и был как бы социализирован, что ли, с собачками больше время проводил. Очень отлично, всегда приветливое отношение, то есть всегда ответственное. Я, допустим, по приезду приезжаю, то есть я на месте, все, то есть меня встретили, привели собачку, то есть всегда лояльное и приветливое отношение. Подобалось, то есть и сама работа специалистов по обучению, это первое. То есть, потому что вот есть видео истории, да, и все это я просматриваю, как специалист выполняет работу с моей собачкой. Вот, и то есть первое, что мне понравилось, это работа, именно профессиональная работа с собачкой потом это приветливость, отзывчивость я бы добавил, то есть рекомендации специалистов, это очень все влияет на, на данную школу дред, так скажем, вот, то есть все на высшем уровне. Да, конечно, все очень доступно, то есть изначально инструктор а, показывал на своем примере, как это он делает, а, как бы зеркально он делал, и я вместе с ним это делал, и у собачки все получалось, вот, очень как бы Отлично было все. Да, конечно, своим друзьям, коллегам в первую очередь это сто процентов. Да, конечно, на второй курс вот где-то месяца два, месяца два, пускай побудет со мной, потому что уже сам соскучился а, за ним. И вот а, уже в новом а, году готов отдать снова на второй курс, а потом и на третий и на охрану. То есть с возрастом собачку буду к вам отправлять сто процентов.